Давайте дальше. Давай так, всем привет. Звезды ютуба. Меня зовут Вадим. Меня зовут Александр. Сейчас в общем, я... начали Это учиться страшно. в бизнес-квартире, значит, в конце июня. За все время обучения внедрили где-то 5% всего, что нам говорили. Всю информацию, все фишки. В итоге нас сейчас понесло. Мы подписали декларацию и за неделю сделали столько, сколько сделали там за два месяца примерно. в общем, у нас... А что вы хотите купить? Мы, значит, декларацию, декларацию? подписали на BMW шестерку за 800 тысяч э, на три месяца, то есть конечная дата 4 декабря. Если не сделаете, то сколько мне отходить? Если не сделаете, то 100 тысяч пока дадим, да. Хорошо. То есть ты каждый месяц по 250-300 тысяч нужно зарабатывать. Мы сейчас на уровне находимся 90-130 тысяч рублей в месяц на двоих. Да, и э, они отчет делают не недельный, а дневной. Не каждый день делают как недельный отчет. Да, то есть мы внедрили систему. Э, каждый день записываем видео. Это нам позволяет, как бы, каждый день делать, делать и делать. Потом посмотрите их видео. Там они подробно рассказывают, что внедряют, какие результаты и так далее. И они, самое главное, внедрили такой принцип жизни, это мой принцип жизни, звучит он так. Э, день как неделя, неделя как месяц, месяц как год, а год как жизнь. То есть у всех у вас, кто будет в коучинге, кто будет делать все задания, кто будет в э, бизнес-клубе, у всех у вас жизнь станет вот такой. То есть день будет как неделя, неделя будет как месяц, месяц будет как год. Вот. То есть столько событий, столько всего нового, столько э, всего и по то же самое, и роста. И вот э, мужчина спрашивал, а как вот мне что ли тестировать в 10 лет разные ниши, которые а нет, ты за месяц сможешь протестировать все сразу, быстро. То есть мы научим, как быстро, мы ну, самое главное в вот этом скорости, как быстро достигать и делать, совершать любые задачи. Хочу добавить тем, у кого еще вопрос стоит, какую нишу выбрать. Вот мы выбрали одно направление и три месяца его долбили. В итоге, у кого еще остался такой вопрос, подпишите декларацию, вопрос отпадет. — За мы проработали... Я не помню, что там было, да. Да. Мы, мы 70, и уже сейчас 100 ниже. Вы можете задать вопросы, если хотите. Так а, а, а да. что? А, что за ниша? Мы начинали... А чем да? Дальше мы подключили высокие маржинальные ниши. Сейчас вот. Основной будет продажа автомобилей из Америки например, кому нужен автомобиль, где вы подпишитесь, запишитесь. Молодец. То есть основное направление это. Какие главные каналы? У нас сейчас команда из пяти человек работает. Отделы где? Каждый человек работает над своей задачей. По яндекс отдельный человек, по объявлениям, по контекстной рекламе, по тизерной очень задачи, чтобы это было максимально эффективно, и нанятые, компетентные люди да. Так, давайте мы сделаем Сами так. Сами проработали все эти вопросы. остаться еще вот в конце драмы, да, да, да. подойти, пообщаться, все. Все, все давайте похлопаем, ребят. Похлопайте, ребят. И, конечно, сразу признаюсь, вас еще пока побыть до конца мероприятия. Всем привет. День был очень хороший. Сейчас я расскажу вам, какие задачи мы за день выполнили, потом поделюсь своими эмоциями, впечатлениями по ним. Значит, задачи за день – это мы обсудили все сегодня с партнером нашим по лидогенерации, именно по Яндекс по которым мы сейчас будет заниматься и вести этот проект, так сказать, целый месяц. Значит, что же сегодня мы сделаем? Мы с завтрашнего дня начинаем уже над этим работать, но не мы, а он. Мы будем это контролировать, смотреть. Ну уже с сегодняшнего дня получается. Сейчас опять время пол первого, нет, пол второго. Примерно структура продвижения продающей площадки понята. То есть мы поняли, как это будет все происходить. Будем наблюдать, будем анализировать. Много чего еще можно сделать, чтобы увеличить число заказов на этой площадке. Сейчас там и так заказов нет, но еще много нужно будет внедрить. Это система оплаты, это живое общение на сайте, то есть онлайн-консультант, который будет помогать людям выбирать товар. Будем тестировать, может придется приделать какие-то вещи, связанные с дизайном, либо какие-то технические вопросы, будем переделывать кнопки. В общем так. Сейчас главное настроить статистику. Две стратегии у нас будут, по которым мы будем работать. Не мы, а наш партнер по директу, То есть он выстроил две стратегии, по которым он будет работать целый месяц, замерять статистику и будем все анализировать, смотреть и дальше будем думать, что с этим делать. Значит, Две стратегии абсолютно разные, они будут различаться друг от друга. Там нужно смотреть, насколько выгодно это дело много своих нюансов, сейчас об этом не буду говорить. В общем, обе стороны в этом заинтересованы, в хорошем результате. Мы для него как кейс, он для нас как человек, который грамотный и знает свое дело. Выстроили примерную систему оплаты, где будет хорошо обеим сторонам. То есть это тоже очень важно, очень хорошо. То есть примерно не конкретно а сейчас Два заказа сегодня было, за день мы их реализовали. Спасибо селу на сайте, на нашем сайте старом, который непонятно как работает, который непонятно как там SEO настроен. Я там что-то вбивал, что-то делал как-то. Это еще в, в июле было, ну не важно. В общем, два заказа сегодня было, по питеру мы их выполнили. Копирайтингом сегодня не занимался. Вчера говорил, чтобы заниматься копирайтингом для увеличения кликов из показов клики, но этим сегодня я не занимался. В общем, сделал сегодня еще два объявления в в рекламе ВКонтакте. Будем смотреть, замерять. Как и говорил, реклама в таргетмейле будет запущена. Вчера я об этом говорил. Вчера я говорил, что там возникли некоторые проблемы. Сегодня эти проблемы были решены. Значит, объявление прошло в модерацию. Это мелочно все, но это реально такие вещи, которые приносят деньги. Все это работает на самом деле. В общем, вот сейчас да, что то я за. 20 минут запустил эту рекламу, завтра встанем, уже посмотрим, может там если уже будут какие-то заказы с утра. В общем, все это будем смотреть. Все, что говорят, нам все это работает. В общем, это все за день, именно по техническому. Ну, еще много всего было, но это все такое уже мелочное, это уже так, не важно. Сегодня самое главное, что произошло, это нам дали возможность выступить, выступить в качестве участников ДК перед аудиторией в 500 человек энергетика мне очень понравилась. Мне понравилось быть по ту сторону, то есть не сидеть слушать, а быть по ту сторону. Ну, об этом вам подробнее Саша расскажет. Единственное, что я хотел сделать, это начать ходить, чтобы голова начала быстрее думать, я начал быстрее соображать. В общем, когда мне дали микрофон в руки, я почувствовал почему-то себя уверенно, я не испугался. Раньше был я испугался, я бы начал мяться, там, говорить А, -а, -а, -а". в этот раз как-то ну, мне понравилось как-то, я, так сказать, выступил. Есть какое-то, я чувствую в себе, какое-то продвижение именно личностного роста. Очень приятно за этим наблюдать. Есть к чему стремиться. За сегодня вот два заказа выполнили, денег заработали, решили себя побаловать едой. К этому отчету мы добавим фото еды, которую мы сегодня ели очень. Вот, реально, голова начинает лучше работать, улыбка на лице появляется. Выражение лица совсем другое. Очень-очень круто. В итоге сейчас покинули, Саша, посидели что чтобы нам есть в таких странах, как этот, нам нужно около 70 тысяч рублей в месяц на человека, чтобы есть днем и вечером. Это утро не включаю, Мы утром мы особо не едим. То есть, чтобы есть днем и вечером, нужно около 70 тысяч. Это не включая пятницу и субботу. То есть пятница и суббота это там, проводить вечера с друзьями, с каких-то приятных компаниях это девушки, это вино, это может быть кальяны, это еще плюс 50 тысяч рублей в месяц, то есть опять, короче, крышу рвет, и нам понимаешь, что надо зарабатывать, потому что по-другому никак, вообще никак. Так, дальше. В общем, все. Музыка играет. Очень, очень приятно. Я сижу сейчас расслабляюсь. Кайф получаю до сих пор от того, что сегодня было сзади. Как мы что мы делали, все не очень-очень очень круто. В итоге сзади еще была такая крутая штука произошла. Мы поменяли свой стиль одежды, мы сейчас более пришли на более серьезный уровень классической одежды. Я сегодня купил себе костюм, в общем, я доволен, вижу улыбки людей, когда смотрят на меня, вижу, что люди обращают внимание, чувствую, как люди ко мне сразу тянутся, вижу отношения совсем другое, еще более лучше, чем было тогда. В общем, я сам чувствую я себя отлично, чувствую себя на миллион, реально. Я готов работать, я готов развиваться. Идей много, опять же, мыслей много, день, общения очень много. В общем, все. Сейчас Саша вам расскажет. Всем привет. Сегодняшний день нам запомнится навсегда. Да, Вадим? Да, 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 это, блин, просто очень круто. Сегодня было мероприятие, в котором проводили презентацию очередного набора на коучинг, наши менторы, в которых мы обучались. Мы там выступили как кейс, как успешный. Огромное спасибо им за то, что поверили в нас, за то, что дают нам огромную поддержку, за то, что дают нам возможность развиваться, двигаться быстрыми темпами очень круто быть на ту сторону баррикады, когда ты стоишь перед аудиторией 500 человек, все готовы тебя слушать, всем интересно, чем ты занимаешься, как ты это сделал, у всех появляется много вопросов, круто, что людям есть что спросить у тебя и это самое очень... главное есть что ответить, да. мозг работает очень быстро, отклик мгновенный, хочется еще быстрее в принципе, у нас все идет по плану, мы рады, мы довольны. Да, много задач не выполняется Сейчас, за день, да, еще которые поставлены, мы увеличиваем но... Увеличиваем темпы, еще раньше будем вставать, раньше ложиться спать, то есть для ресурсного состояния очень важно. Да, приятно. очень важно вставать 8-6 вот. утра. Мы готовы работать и, в принципе, это делаем. Все, смотрите отчеты, будет интересно. Все, всем пока.